Фраза первая. Прижимаем пятую струну на первом ладу указательным пальцем. Четвертую, третью прижимаем на третьем ладу безымянным и мизинцем. Играем пятую, четвертую, третью. Далее указательный палец оставляем на пятой струне на первом ладу. Безымянный мизинец поднимаем. Прижимаем вторую струну на третьем ладу средним пальцем. И первую струну на пятом ладу мизинцем. Играем вторую, первую вместе. Идем дальше. Указательный палец также удерживаем на пятой струне, первом ладу. Средний палец ставим на струну ниже, на первую струну, третий лад. Мизинец ставим на струну выше, на вторую струну, пятый лад. Играем пятую, вторую, первую вместе. Идем дальше. Убираем все пальцы. Можно удерживать указательный палец на пятой струне, первом ладу. Я убираю все пальцы. Прижимаем четвертую струну на третьем ладу безымянным пальцем. Играем ее. После этого прижимаем вторую струну на третьем ладу мизинцем и первую струну на первом ладу указательным пальцем. Играем первую, вторую вместе. Далее снова играем четвертую, прижатую на третьем. Первая фраза с самого начала. Вторая фраза. Прижимаем пятую струну на первом ладу указательным пальцем. И прижимаем четвертую, третью струну на третьем ладу безымянным и мизинцем. Играем пятую, четвертую, третью. Далее снова играем пятую. После этого поднимаем все пальцы, играем пятую открытую. Далее прижимаем четвертую, третью струну на втором ладу, средним и безымянным. Играем четвертую. После этого прижимаем вторую струну на первом ладу указательным пальцем. Играем третью, вторую вместе. Вторая фраза с самого начала. Первая, вторая фраза вместе. Третья фраза. В второй фразе мы остановились на том, что прижимали вторую струну на первом ладу указательным пальцем и третью, четвертую струну на втором ладу безымянным и средним пальцем. Поднимаем средний и указательный палец, безымянный оставляем на третьей струне втором ладу. Играем четвертую, третью вместе. Далее играем третью, первую вместе, первая открытая. Далее прижимаем первую струну на первом ладу указательным пальцем, играем ее. Все это время удерживаем безымянный палец на третьей струне. После этого прижимаем первую струну на третьем ладу мизинцем, играем ее. Далее мы мизинец убираем, безымянный также оставляем на третьей струне, играем третью и первую вместе. Далее мы безымянный палец также удерживаем на третьей струне. Прижимаем указательным пальцем вторую струну на первом ладу. Играем третью, вторую вместе. Далее играем первую открытую.
После этого мы прижимаем вторую струну на третьем ладу. Безымянный также удерживаем на третьей струне. Играем четвертую и вторую вместе. Затем играем третью, четвертую. Затем мы мизинец и безымянный удерживаем на струнах, на второй и третьей струне. Играем первую открытую. Далее бьем указательным пальцем по первой струне первому ладу. Далее играем вторую. После этого играем третью, четвертую, третью. Третья фраза с самого начала. Вторая и третья фраза вместе. На сегодня все. Увидимся в следующих видео.